Боевое прощение. Свежий холмик перед низким домом, ветви на могиле. Командиры вместе с военкомом утром хоронили. Хоронили их не на кладбище перед школой деревенской, на краю деревни Озерище в стороне Смоленской. Самолет над ними реет, замер на минуту, и вступила в дело батарея залпами салюта. Свет блеснул в холодной мгле осенней, призывая к бою. В бою павших повели в сражение цепи за собою. И гремели залпы, как раскаты яростного грома. Вот расплата с вами за комбата, вот за военкома.